В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Сотрудники СБУ предотвратили теракт на железной дороге в Харьковской области. Преступников задержали, когда они закладывали взрывчатку под рельсы на участке движения Киев-Харьков. Целью террористов был поезд с артиллерийскими боеприпасами. Организатор группы действовал под непосредственным руководством Игоря Безлера, диверсанта по прозвищу Без. У задержанных изъяли два килограмма тротила, электродетонаторы, элементы питания. Также СБУ арестовала двух торговцев оружием. Один из них пытался продать автомат Калашникова в Киевской области. При себе имел также 84 тысячи гривен за уже реализованное оружие. Второго торговца поймали на горячем в Черкасской области, когда тот пытался продать за 6 тысяч долларов американскую снайперскую винтовку с оптическим прицелом. Боевики продолжают атаковать позиции антитеррористической операции. В результате их нападений сегодня один украинский военнослужащий погиб и восемь ранен. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. За прошедшие часы террористы дважды обстреляли из минометов украинские позиции на горе Карачун вблизи Славянска. В Донецкой области совершены два нападения на колонну обеспечения и на военное подразделение. В Луганской области боевики обстреляли рекогницировочную группу. По, вблизи пограничного пункта пропуска Должанский подорвался на мине БТР сил АТО. Ранее сообщалось, что сепаратисты обстреливали из стрелкового оружия гранатометов блокпосты украинских силовиков возле города Кременная в Луганской области и позиции сил операции возле Авдеевки в Донецкой области. Более 300 украинских военных вырвались из осады в Донецке и присоединились к силам АТО. Об этом на своей странице в Facebook сообщил министром МВД Арсен Аваков. Служащие воинской части номер 3037 около трех месяцев находились в осаде. Представители так называемой ДНР выдвинули требования сдаться и передать в их распоряжение склад с оружием. Но командир части ультиматум проигнорировал. Разблокировав часть колонны автомобилей, военнослужащие вырвались из окружения прихватив с собой оружие, которое могли вывести. При попытке террористов проникнуть на оружейный склад сработали сторожевые секреты, и склад был взорван. Арсен Аваков подчеркнул, боевой дух части очень высок. Ее командир доложил о том, что военные готовы немедленно приступить к выполнению задач в рамках АТО. На протяжении остальных дней днів... В течение последних нескольких дней военнослужащим воинской части 3037 был поставлен ультиматум о переходе на сторону Донецкой республики. После отказа они были заблокированы повторно, и преступники готовились к проведению штурма военной части. Ультиматум о переходе на их сторону должен был завершиться ночью. Но благодаря нестандартному решению командования части, смелым и решительным действиям военнослужащих, военная часть осуществила прорыв из окружения, прорвалась через блокпосты на окраине города Донецка и сейчас только прибыла в расположении группировки Национальной гвардии, которая выполняет задачи в АТО, и приступила к выполнению этих задач. Все арсеналы, военные базы и склады с боеприпасами, расположенные в восточных регионах, находятся под надежной охраной, уверяют в Министерстве обороны Украины. А чтобы не допустить вооруженного нападения на военные объекты, личный состав подразделения охраны был усилен за счет военнослужащих других частей. Периодически проводятся учения по противодействию террористам. Также налажено сотрудничество с правоохранительными органами восточных регионов. Таким образом, выполнение обязанностей служащих вооруженных сил ничего не мешает. США, уверяют в Минобороны. Значительная часть оружия и техники боевиков на востоке Украины российского происхождения. Об этом сообщил заместитель начальника главного командного центра вооруженных сил Украины полковник Юрий Миколенко. Ярким подтверждением является танк, который боевики использовали во время атаки на украинскую военную часть в Артемовске 27 июня. Боевая единица до последнего времени находилась в списках мотострелковой бригады российского города Буденновска. Аналогичные выводы сделаны и по остальному оружию терроризма. Изъятые огнеметы, автоматы и снайперские винтовки используются в армии Российской Федерации. Украинские пограничники сбили еще один беспилотный самолет на территории Украины. Аппарат зашел со стороны России, был окрашен в серый цвет и не имел опознавательных знаков. Беспилотник был сбит подразделением ПВО десантной бригады вооруженных сил Украины, осуществляющей прикрытие границы, сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Перемирие продлится сегодня до 22 часов. При этом Украина в полном объеме выполняет обязательства по реализации мирного плана в соответствии с решением Европейского совета. Об этом президент Украины сообщил во время четырехсторонних телефонных переговоров с президентами Франции, России Франсуа Ландом и Владимиром Путиным и канцлером Германии Ангелой Меркель. Петр Порошенко отметил, что в течение последних суток были зафиксированы очередные факты нарушения режима прекращения огня со стороны боевиков. Президент Украины призвал террористов соблюдать условия мира плана прекратить нападение на украинские военно-подразделения и блокпосты, освободить всех без исключения заложников. Под контроль госпогранслужбы должны быть переданы пункты пересечения границы из варина Должанский Червоно-Партизанск. Петр Порошенко также призвал президента России усилить режим госграницы со стороны Федерации, чтобы прекратить проникновение на территорию Украины боевиков и поставки оружия. В 22.00 АТО может возобновиться, заявил на брифинге пресс-секретарь информационного центра СНГО Андрей Лысенко. Решение о продлении АТО будет принято президентом до 22.00, отметил Лысенко и подчеркнул, что боевики пытаются перенести террористическую деятельность в другие регионы, в частности в Харьковскую область, а также переложить ответственность за нарушение перемирия на украинских силовиков. Россия не прекращает масштабную поддержку террористических группировок на востоке Украины. Продолжаются поставки оружия и боеприпасов, которые были захвачены в Крыму на арсеналах вооруженных сил Украины. Поставляют снаряжение под видом гуманитарной помощи. Еще идет пополнение рядов террористов боевиками. Президент Франции Франсуа Ланд выступает за продление перемирия в Украине. Он призвал Украину и Россию наладить эффективный контроль на границе и под наблюдением ОБСЕ продлить режим прекращения огня. Такое заявление сделал французский МИД по итогам телефонного разговора, состоявшегося между главами Франции, Германии, Украины и России. В настоящий момент на юго-востоке нашей страны действует режим прекращения огня до 22 часов. Тем временем ВБСЕ заявляет, что их наблюдатели возобновят работу на Донбассе после того, как боевики сложат оружие. Об этом заявил заместитель руководителя специальной наблюдательной миссии организации в Украине Александр Хаг. По его словам, миссия сможет возобновить работу в полную силу на востоке Украины, как только там не будет оружия и блокпостов. Хаг объяснил, что ОБСЕ в соответствии с полученным мандатом может направить до 500 наблюдателей в Украину. Однако в нынешней ситуации расширение миссии к такому показателю невозможно из соображений безопасности. Напомню, в конце прошлой недели на Донбассе были освобождены две группы наблюдателей ОБСЕ. Боевики так называемых ДНР и ЛН, ЛНР удерживали их в качестве заложников более месяца. Мы с нетерпением ждем того дня, когда сможем возобновить нашу деятельность в Восточной Украине на полную силу. Но для того, чтобы это случилось, должен произойти целый ряд улучшений. Нам нужно, чтобы исчезло оружие, контрольно-пропускные пункты, появилась свобода передвижения. Охрана и безопасность, коллег, является нашей главной проблемой. Украинские атомные станции надежны и работают далеко не на пределе своих мощностей. К такому выводу пришли профильные эксперты, обсуждая вопрос за круглым столом в Ровенской области. Убедился в этом и наш корреспондент Александр Пантелеймонов, побывав на Ровенской атомной электростанции в городе Кузнецовск. Город Кузнецовск. Здесь все очень тесно связано с атомной энергетикой. Из 25 тысяч жителей 8 тысяч работают на Ровнинской атомной электростанции, которая расположена неподалеку. Даже все памятники в городе, на окраине и вот как этот в центре на центральной площади независимости посвящены мирному атому. В небольшом городе советской постройки все компактно и продумано. Мэрия, дом культуры, центральная улица. Все содержится практически в идеальном состоянии. Это часть хозяйства на балансе у электростанции. До самой АЭС здесь рукой подать. Нужно отметить, что системы очистки работают на высшем уровне. Здесь совершенно безопасно. Вот Очевидно, что кругом живая природа, достаточно красиво. В системе защиты и предупреждению аварий здесь уделили особое внимание. Она автоматически регистрирует самые незначительные колебания в радиации. Обстановки. Все данные обрабатываются в режиме реального времени. Чувствительность нашей системы позволила нам в 2011 году проводить измерения изотопов, которые были выброшены на аварии Фукусима. Один в Японии. В течение полутора месяцев мы видели. Достаточно широкий набор изотопов, который характерен для аварии с плавлением э, топлива. Сроки службы энергоблоков продлевают по всему миру. По такому же пути пошла и Украина. После тщательной экспертизы с привлечением специалистов международных организаций на Ровенской АЭС продлили срок службы двух блоков на 20 лет. Эксперты говорят, модернизированные без остановки производства энергоблоки работают отлично. А вот мощности местных энергосетей не хватает. У нас есть проблема с сетями, потому что нет выдачи мощности. Из этого региона Рувенская Хмельницкая какой-то даже в сезон зимой, да, какой-то один из блоков заперт он стоит. То есть один гигаватт мощности у нас фактически заперт. Сейчас атомные электростанции в Украине используют нерационально, утверждают эксперты. Мощности используют чуть больше, чем наполовину. Для примера в странах Европы средний коэффициент загруженности почти 90%. При этом атомная энергия остается одной из самых дешевых. Она почти в три раза дешевле, чем полученная от сжигания угля. ДТЭК производил там по 68 копеек, в то время как Наэк тогда имел тариф 24 копейки, и у него были дикие диспетчерские ограничения, то есть вместо 90 миллиардов, которые он может и больше может, и почему коэффициент использования установленной мощности самый низкий был за последние годы, это в прошлом году было. Он произвел 83 миллиарда наек и 64 процента. Сейчас украинская атомная энергетика работает над тем, чтобы диверсифицировать поставки ядерного топлива, отмечают специалисты. Ведь большинство сборок наша страна закупала у России. Украина уже наладила сотрудничество с американской компанией Westinghouse. Ее топливо успешно используют на южноукраинской АЭС. В ближайшей перспективе на американские сборки перейдут еще две украинские атомные станции. Александр Пантелимонов, Владлен Ноль, БТБ. Далее в эфире нашего канала смотрите программу Национальный интерес. И до встречи на БТБ.